Це мінометник 127-ї окремої бригади тероборони на позивний чайка. Йому 51 рік. До лав збройних сил України приєднався торік у вересні. Попереднього бойового досвіду не мав. Родом чайка з Білої церкви. Упродовж восьми місяців боронив батьківщину на запорізькому напрямку. В цивільному житті 25 років пропрацював таксистом. Має двох дітей сина та дочку. Дочка від початку повномасштабної війни була в теробороні. Син зараз продовжує воювати на Донецькому напрямку. Ну, мене не брали. Поначалу дети не пускали. Сказали, папа, мы сами справимся. Я с первого дня тоже, что у меня дети с первого дня. Они сказали, папа, не лезь, мы сами, мы разберемся. Ну, походу. А поскольку я не служил, меня с военкомате посылали очень постоянно, часто. Ну, потом добился. Нашел вот этих вот, что ходят, пожалуйста. повестки выдают. Я его за бары, я говорю, давай, выписывай. Он вот так вот подошел, людям выписывает, а ко мне вообще ноль внимания. Ну, подошел, говорю, можешь мне выписать повестку? Могу. говорю, только паспорта нет. Он, Честно скажешь, говорю, ну и блин, я, если бы надо было, я бы тебе не подходил, если бы не хотел бы, правильно. Ну, так вот. Выписали повестку и все понеслось. Обещали в 50 лет, как раз, как раз малость 31, 31 числа день рождения августа. Мало если на 50 років забрать. Ну, забрали в 51. Ровно в 51. А год. Вот на день рождения я попал, стал висковослужбовцем. Да. А что я человек как у вас уже взяли? Хорошее чувство было, приятное. Очень рад был, что попал. Важко вам было. Как бы не очень. Ни морально, ни физически, как бы особо таких сложностей нету, я так подумаю. Все новое, ну, все новое, ну все интересное, и, блин. Я люблю все знать. Поэтому как бы справляемся вроде бы. Нормально. Как-то особой сложности ни в чем не наблюдаю. Пацаны нормальные, все общаемся, живем нормально, все, воюем, воюем. Как обычная работа. В других работах что? И так же само, так же само. Ну там с 5 до 8, и на следующий день опять с 5 до 8, и опять с 5 до 8, и опять с 5 до 8. А тут даже с работы не уходишь. Не, сами у нас картошка есть, каши варим, макароны. Ну, с дома там вкусняшки приходят какие-то, такую тушеночку там. Ну, такие. Дают же, есть там, сад, пидвайчик, уже там, и уже спать, лягать, отдыхать. — Ти наварили собі, наготували. Да. Так. Ну і все одно ж одна людина не спить по-любому. Буває, що й ночі поробити приходиться. Міномет. Чому міномет саме чому з мінометом працюєте? Ну, куди направили? После учебки. Две учебки было. Сначала пехота была учебка. И с пехоты нас 25 человек со всей учебки отправили еще на минометку учиться. Долго упанового миномет складно было? Ну, особо не. Месяц. Mm -hmm. Ну, месяц учебка. Как бы я, следствие по специальности, то есть мне там ну, учитель один компьютеры, планшеты, там надо было еще. Я не это, я лучше железо буду в руках держать. Мне попроще и полегче. Ну, так оно все и получается. Острый. А что вас мотивировало пить э, и ступать до лавозбройников Украины и что мотивирует нас? Как-то задержало обидно, если честно. Ну а что там еще больше сказать?